школьных туалетах в воздухе стоит туман от электронных сигарет. Дети обсуждают между собой какие-то жижи, ашки, поды. Ужасные и непонятные слова для нас, родителей. А вот для детей, к сожалению, уже очень даже знакомые. Что делать, если вы нашли у ребенка вейп или сигареты? Как справиться с зависимостью и объяснить ребенку, чем чревато курение и парение? И почему в такой ситуации нельзя выкидывать сигареты и ругать ребенка? Досмотрите это видео до конца, чтобы действовать в этой ситуации грамотно. Ведь именно от наших слов, действий и реакций зависит, сможет ли подростковое любопытство не перерасти во вредную привычку на всю жизнь. Подросток, который никогда ничего не курил, теперь уже, к сожалению, редкость. За завесой дыма ведь и правда проще и спокойнее. Родители достают, в школе очередная контрольная, внутри неспокойно и неуютно. Но, как пел Виктор Цой, если есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. В чем дело? Сегодня каждый знает о том, что курить вредно. Но почему же наши дети не обращают на это никакого внимания? Риски и проблемы, которые могут наступить от курения через много-много лет, для детей это не аргумент. К тому же сигареты уже не модно. Все курят электронные сигареты, вейпы или, как еще говорят, парят. Их разрешено курить в закрытых помещениях, и купить их очень просто. Электронные сигареты появились как способ легко бросить сигареты обычные. Но на деле оказалось, что это очередная зависимость. Например, наберите на YouTube «Как парить беспалевно», и вы увидите, сколько у этих видео миллионов просмотров. Гло, ашки, флешки, дудки, соски – все это электронные сигареты. Они вкусные, яркие, красивые, легко продаются и покупаются. Подростки снимают короткие видео, выдыхая пар, и это правда выглядит эстетично, по-взрослому. На продажу устройств для парения часто нет разрешения, нет стандартов по качеству продукции, нет сертификации. К составу тоже есть вопросы, безусловно. На упаковке написано количество затяжек, которые можно сделать, но вряд ли их считают, пока курят. И выкурить можно, конечно, больше, чем допустил производитель. А некоторые дети, чтобы сэкономить, перезаряжают электронные сигареты сами. Этакие очумелые ручки. Проблема в том, что наши дети — это первое поколение, которое курит эти электронки. И мы, правда, не знаем, что будет с легкими этих детей, подростков, да и взрослых через 20-30 лет. Но уже сейчас пульмонологи бьют тревогу из-за волны липоидных пневмоний, вызванной модой на вейпы. Но дети словно не слышат этого. И это что-то далекое, совсем не важное. И уж точно не про них. К тому же тут всегда находится контраргумент. Я не курю, я парю. И вообще это безвредно. Почитай в интернете. Ты вообще ничего не знаешь про это. Да и вообще все сейчас курят, даже учителя курят. Или клянется, что это точно в последний раз. И вообще эта подружка отдала на хранение, потому что у нее родители злые. А ты, мама, ты добрая. Задача родителей не только и не столько рассказать ребенку о вреде курения, сколько разобраться в причинах, почему ребенок вообще начал курить. Детям ближе к подростковому возрасту хочется скорее повзрослеть. И слова родителя «ты еще не дорос», чтобы высказывать свое мнение, точно этому не способствуют. Курение – иллюзия самостоятельности, свободного выбора. Родители считают, что это вредно, а у меня вот свое мнение. Я поступаю так, как я считаю нужным и правильным. Это мой свободный выбор. Но такой ли он свободный на самом деле? Можно попробовать донести ребенку, что на табаке и на электронках корпорации зарабатывают огромные деньги, миллиардные обороты. Обратите внимание, табачных магазинов сейчас по 3 штуки в одном доме. И неспроста их так много. И сами сигареты, они такие яркие, красивые, разного цвета. Как будто бы специально, чтобы заинтересовать детей, все младше и младше. Если чего-то становится в медиа и вообще на улицах очень много, это не просто так. Плюс электронки эти такие вкусные, что от них во рту нет неприятного привкуса, как после обычных сигарет. Происходит буквально пропаганда курения электронных сигарет. И сейчас с ними ходит каждый второй школьник. Время всегда уходит быстро и незаметно. И приступать к решению проблем нужно не когда-то после каникул, после экзаменов, а прямо сейчас. Это наша родительская ответственность, это мы, взрослые, должны понять особенности периода, через который проходит подросток, и бережно помочь ему избавиться от вредной зависимости. Я вас приглашаю начать с маленьких шагов. Приходите, например, на наш бесплатный семинар для родителей. Мы с вами разберем все основные вопросы воспитания ребенка, коснемся темы эмоций и доверия между детьми и родителями. Как этого самого доверия вообще добиться? Записывайтесь по ссылке в описании на удобное для вас время. Я буду вас ждать. Количество мест ограничено, мы соберем только 3 небольшие группы родителей. Поэтому я вам очень рекомендую поторопиться. Ссылку закрепим в описании. Напоминаю, что это бесплатно и ни к чему вас не обязывает.
Сигареты и вейпы успокаивают. И дело даже не в их химическом составе. Выйти покурить – это возможность взять паузу на несколько минут, которые ты проводишь только с самим собой. Сигарета – это как оплот стабильности, что-то неизменное, особый ритуал. А еще это банальная дыхательная практика, которая помогает успокоиться. Если вы в ситуации стресса просто будете всегда выходить на свежий воздух и несколько минут делать глубокие вдохи и выдохи, тело гарантированно расслабится. А еще держать во рту вейп или флешку, да и сигарету – это, к сожалению, некоторая эстетика. У нас вообще в культуре вшит образ классного человека с сигаретой. Курят крутые герои фильмов, красивые картинки с девушками с тонкими сигаретами около окна на подоконнике, мужчина с сигарой. Есть множество поверий, связанных с курением. Например, это способ похудеть для девочек. Захотелось есть, выкурю сигарету вместо этого. Этот образ цепляет, если внутри есть желание производить впечатление на окружающих, даже ценой причинения самому себе вреда. То есть, если у ребенка есть проблемы с самоценностью и самооценкой, он будет цепляться за этот способ. А еще курение может быть как сценарий. Мы с друзьями 31 декабря ходим в баню. Только мы с друзьями после школы собираемся, идем покупать курилку и курим, пока не пора идти домой. Это социальная ситуация, в которой дети могут пообщаться друг с другом, постоять, поговорить, занять чем-то руки, передавая друг другу эту трубку мира. Что тут важно? Чтобы ребенку не нужно было самоутверждаться, кому-то что-то доказывать, показывать, чтобы он владел другими способами заземлиться и успокоиться в стрессовой ситуации, чтобы он привык анализировать свои действия и выстраивать причинно-следственные связи. Одним словом, курение – это зачастую история про провал в гибких навыках. К сожалению, любые зависимости – это всегда долгая и сложная история, без каких-то твердых гарантий. Сказать прямо по шагам «делайте раз», «делайте два», «делайте три» и ребенок к сигарете больше не прикоснется никогда нельзя. Это будет неправда. Но это не означает, что нужно просто опустить руки. Во-первых, не курите сами, начните с себя. Во-вторых, занимайтесь спортом, прививайте любовь к спорту ребенку. Ходите в походы, в бассейны с семьей, в лес с палатками, в горы. Потому что когда ты знаешь, что вкладываешь в свое здоровье столько сил, портить этот вклад совсем не хочется. Замените эстетику героя с сигаретой в руке эстетикой красивого человека с сильными рельефными мышцами. Следующий момент. Берегите ваши доверительные отношения с ребенком. Угрозы и запреты не помогут. Покажите ребенку, что вы любите и цените его и с зависимостью, и без. И он всегда может рассчитывать на вашу поддержку, что вы всегда по одну сторону баррикад. И если и боретесь, то не с друг с другом, а вместе против проблемы. Скромному или неуверенному в себе ребенку бросить курить очень сложно, потому что сигарета или электронная сигарета – это буквально его билет в мир коммуникации, это возможность завести друзей, обратить на себя внимание мальчика или девочки, который нравится, справиться с волнением. Сложно тут просто убедить ребенка бросить все это. Попросить зажигалку, сигарету – это действительно легкий способ завести новое знакомство. Но можно поработать над своими коммуникативными навыками и научиться легко заводить разговор с человеком без зажигалки и без сигарет. Тебе не нужна эта страшная и вредная зависимость для того, чтобы начать разговор. Бороться здесь нужно с первопричиной, с источником, с этой неуверенностью, зажатостью ребенка. Круто быть независимым. Вот что важно доносить ребенку. А еще нужно тут поработать над самоценностью, самооценкой, умением общаться и искать какие-то точки соприкосновения. Кстати, всему этому ребята учатся на наших групповых занятиях. Что еще дети находят в курении? Возможно, курение помогает расслабиться в краткосрочной перспективе. Тут стоит разобраться, а что ребенка так напрягает? Почему ему нужно расслабляться? Какой стресс заставляет его искать способы сбросить напряжение? Может быть, правда, что-то непростое происходит в его жизни, в семье, в школе, в его отношениях. В чем у ребенка сложность, где ему не хватает эмоциональной поддержки, не хватает контакта. Здесь причина глубоко психологическая. В теории вместо того, чтобы покурить, можно пойти рассказать своим близким о том, что меня тревожит, поплакать, поделиться тем, о чем болит душа, попросить этой поддержки. Но на практике этой возможности у многих нет. Родители часто спешат нагрузить детей своими советами, своей назидательностью, где нет принятия и поддержки. Соответственно, безопаснее для психики просто выкурить сигаретку, чем в очередной раз погрузиться в мир критики, осуждения и, увы, непонимания.
И в долгосрочной перспективе у курильщика уходит энергия и силы. И ребята, которые долго курят электронные, да и обычные сигареты, сами начинают это замечать. Боль в голове, прямо физическое ощущение, как сжимаются сосуды, помутнение в сознании, небольшая спутанность мыслей. Дети отмечают покалывание в руках, в ногах, головокружение, головную боль. Да, вот это минутное наслаждение после первой затяжки, но потом все по кругу. И представляете, насколько сильна тяга к этой зависимости у ребенка, если его не останавливают даже неприятные ощущения в теле. К сожалению, у ребенка может довольно быстро сформироваться зависимость, и бороться с ней в одиночку очень тяжело. В стадии зависимости приятного мало. Самое главное, подростков и самих пугает то, как им тяжело потом отказаться от курения. Их самих пугают судорожные поиски электронной сигареты, если она куда-то потерялась. Как они берут деньги в долг, чтобы купить новую взамен севшей. Раздражительность, все бесит, ничего не радует. А сигарета, неважно, электронная или бумажная, становится буквально продолжением руки. Без нее день не начнется и не закончится, и после года курения дети уже это отлично замечают и сами начинают пугаться такого поводка на своей шее. Знаете, есть прекрасная фраза про зависимость. Бросать нечего, потому что ты ничего не приобрел. Попробуйте вместе с ребенком выписать плюсы курения. Да, именно плюсы курения. А что, собственно, можно приобрести с курением? Что оно дает? Скорее всего, список не будет слишком длинным. Что это может быть? Помощь в социализации. Все в компании курят, буду выглядеть там своим. А нужна ли ребенку компания, в которой не считаются с его мнением, не ценят его за него, а ценят только за то, что он делает что-то одобряемое этой компанией? Нужна ли ребенку компания, основное увлечение в которой это саморазрушение? Обсудите так каждый плюс, а затем набросайте перечень минусов. От пожелтевших зубов, неприятного запаха изо рта, расходов на эту привычку до пневмонии и риска смертельных заболеваний. Предложить ребенку бороться с зависимостью можно только при условии, что он правда на это готов и принимает вашу помощь. Первое. Замените привычку. Есть яблоко вместо сигареты. Или, например, хочешь покурить? Отожмись 15 раз. Главное не заменять одно зло на другое, например, сигареты на конфеты. Второе. Придумайте для ребенка ценное поощрение, которое он получит после того, как получится отказаться от вредной привычки и заменить ее на полезную. Только это должно быть не лишение от обратного. Не бросишь курить, не поедешь в лагерь. А наоборот, какое-то приобретение. Бросишь курить, поедешь в тот самый лагерь и купим велосипед. Смотря то, о чем мечтает именно ваш ребенок. Эффекта будет еще больше, если родитель при этом тоже будет бороться с какой-то вредной привычкой. Может быть тоже курение, или привычку грызть ногти, или переедать, или что-то еще. Третье. Предложите ребенку буквально увидеть выгоду отказа от курения и начать копить сэкономленные деньги. Деньги, которые были бы потрачены на траву, будут на глазах постепенно становиться маленьким капиталом. Бросить курить – это своего рода челлендж, вызов. А когда ты справляешься с вызовом, чувствуешь себя увереннее, чувствуешь, что тебе уже гораздо больше по плечу. Что делать? Самое главное, что нужно сделать вам как родителю, когда вы лицом к лицу столкнулись с зависимостью своего ребенка, это налаживать ваши отношения, возвращать в них доверие. Говорите о себе, что вы переживаете, вас это беспокоит, и начинайте оскорблять и унижать ребенка. Да, ответственность за жизнь и здоровье ребенка несут родители. Поэтому, конечно, стоит забрать у него сигареты или устройство для парения, чтобы он не убивал себя ими по несколько раз в день. Но вот только если делать это молча или наоборот с криком, это лишь разрушит ваши отношения. Только доверительный диалог способен решать проблему. Если вы не готовы к нему в моменте, вернитесь к нему позже. Просто отобрать вейп или электронку – это бессмысленное действие, потому что, скорее всего, завтра вашему ребенку даст затянуться кто-то из одноклассников. Да и купить новый вейп проще простого. А учитывая уровень развития критического мышления у детей, купят еще и с рук какой-нибудь подержанный. А еще вероятнее, под матрасом у ребенка уже прячется запасной. Часто подростки и сами не осознают психологических мотивов этого поступка. И в этом случае самый лучший вариант – обратиться к психологу или психотерапевту. Он раскопает причины и бережно подсветит их вам. Резюмируя, алгоритм ваших действий будет следующим. Поговорить с ребенком.
Второе – бросить курить самим, если вы курите. Мы с вами уже говорили в одном из предыдущих видео о программе следования, когда дети нам подражают и делают это буквально на физиологическом уровне. Кажется, это видео было где-то здесь в подсказках. Посмотрите, если еще не смотрели его. Все, что я говорю сегодня, не сработает, если родители сами курят. Далее вам важно разобраться с психологическим состоянием ребенка. Важно помочь ему развить недостающие навыки. Внимательно смотреть на отношения в семье, ведь риск зависимости всегда возрастает там, где нарушен эмоциональный контакт. Помните, предостережения про последствия через 20 лет и авторитарные запреты могут лишь подстегнуть подростка курить вам назло. Комплексно подойдите к этой ситуации и не бойтесь посмотреть правде в глаза. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк под этим видео и пишите в комментариях, о чем вы хотите услышать в следующем видео, что беспокоит именно вас в воспитании детей.